Вітаю вас, любі глядачі, мене звати Анна і ви на каналі Провідник. Сьогодні у нас пряма трансляція, сьогодні середа, 24 липня, і з нами Олена Бюн, я вас вітаю. Вітаю. Знову у нас насичений тиждень, такий на різні події. Хочеться обговорити теж дуже багато. Смакує літо! Купуй корочку від напитись. <laughs> Я прошу вибачення, десь щось на і пішла якась реклама. Отже, по-перше, це Каміла Харріс Вірвалася в перегони в вибори США. Що від неї очікувати? Чи стане вона офіційним кандидатом від США від партії Демократів? станет официальным Ну, тут, смотрите, глаза завязаны. Очень тяжело сказать. Там у них какая-то идет внутренняя сильная борьба. За выдвижение кандидата. То есть, тут на сегодняшний момент, вот у них все непредсказуемо, очень тяжело все сказать. Я не могу дать точного ответа, потому что тут такая первая карта, что она. То есть, вероятность такая, что она может и не будет кандидатом, да? Может. Может другой кандидат быть. Борьба сейчас идет именно борьба за того, кто будет на этой должности. Какая-то mm -hmm. борьба или же какие-то там. Свої розборки внутрішні. А як щодо Трампа, чи він залишиться кандидатом, чи те, що його можуть змінити? Ну, смотрите, у Трампа на сегодняшний момент, вот на сегодняшний момент, они показывают, что у него достаточно хорошие -э -э шансы. Mm -hmm. Но как оно пойдет дальше? Э -э тут ему идет опасность для жизни, тут ему идет некая такая опасность. То есть, смотрите, все, что касается выборов в США, это совершенно непредсказуемо на сегодняшний день. Mm -hmm. Досі йому йде загроза, ви вже говорили про це не раз. Остається, да, йому так. Взагалі не зрозуміло, що очікувати від цих виборів і що, що чекати Україні від цих виборів. Чи неможливо зараз подивитися ще? Давайте посмотримо в цілому, що здасть Україні від цих виборів. Що ждати Ну я, смотрите, ну вот Украине, если мы тут смотрим, что здесь какая-то а, польза идет от этого. Ну вот, в любом случае, если тут что-то ускорение, да, если кто там побеждает, я не знаю, кто там победит, какое-то ускорение здесь и ускорение помощи, то есть какие-то позитивные моменты тут для Украины, тут однозначно, потому что тут два старших аркана даже вот и вот следующие три карты смотрите то что затягивалось да получается по этой карте оно идет быстрее и то что давалось мало шло да то здесь карта силы идет то есть по любому какой-то плюс у нас есть в этом а там посмотрим Пророкують, що можливо Мішель Обама стане однією з кандидаток в президенти. Є в неї. Служі, как та же самая карта, смотрите, бойка мечей. То есть нічого не понятно еще. та же самая. Мы Камил, Харрис смотри, Камала Харрис, и здесь тоже та же, та же карта выпадает. Еще ничего не ясно. А вот смотрите, то, что дальше показывают карты, что вот эта ситуация, то, что сейчас они пытаются что-то решить с выборами в США, да? каких-то своих представителей, вот здесь идет большая опасность того, что в США может начаться какой-то внутренний конфликт, или же какие-то протесты, или же какие-то противостояния, какая-то нестабильная ситуация. Вот эта опасность идет для США. Угу. А как до Байдена, чьи несклады он повинования президента заочно? А, Байден как-то показано внутренней борьбы у них а -а -а. Ну кто-то кого-то пытается протащить или же вытащить. служит он свои полномочия. Ну, смотрите, у него действительно огромные... У него действительно серьезные проблемы по здоровью. Mm -hmm. Старший Аркан Высший Суд. То есть как бы его... У меня был такой расклад на него, его э, процесс жизни или как вот... Он подходит к концу. И это может случиться в любой момент. То есть тут тяжело сказать, у него действительно серьезные проблемы со здоровьем. Цикл жизни, вот так правильно сказать, подходит к концу. А там уже свыше решать, в какой момент это произойдет. Чи буде робити щось Байден для того, щоб зміцнити підтримку України, поки він оце залиш... залишається ще президентом? Якісь можливо кардинальні кроки в нього заплановані, щоб якось забезпечити, не знаю, подушку цю. Ну, прямо таких каких-то радикальных шагов я не вижу. Именно Спасибо. если мы говорим про Байдена. Бо mm хотелось, -hmm. чтобы так, знаете, подсуетил, как говорят, Нам якусь допомогу, щоб нам не переживати, що ж чекати від цих виборів, що взагалі буде далі. Зараз Зеленський в інформаційному просторі дуже часто говорить про перемир'я. Чи дійсно готується якийсь план перемир'я і чи, і чи дійсно вже готова Україна до перемир'я якогось? Бо раніше казали, що перемовин не може бути й мова. Смотрите, над этим ведется работа, усиленная работа по поводу этого. Ну, вот так, давайте так. Осень для нас действительно, осень, август, ну, вот следующий вот так правильно, наверное, сказать, следующие месяцы для, для в целом, в целом, да, решающие по этому вопросу. Понимаете, здесь же опять, здесь очень много моментов. Сейчас может кто-то уйти в мир иной, у кого проблемы со здоровьем. Кого-то могут отправить в мир иной покушение. У кого-то еще какие-то проблемы. Тут даже есть опасность авиа или передвижения, да, ДТП какого-то. То есть тут много могут, может быть непредвиденных, непредвиденных моментов в этой ситуации, которые кардинальным образом меняют все. Уже складно зараз что-то передбачить, потому что угу. uh -huh. развития подій может быть. Uh Розглядаються взагалі у нашої української влади якісь поступки територіальні. Якщо вони готують перемир'я, чи є там пункт про територіальні поступки? Ну, это не Украина рассматривает, Украине пытается навязать такое. Mm -hmm. Ну, вот, если по итогу смотреть, да, что-то будет решаться. Ну, во всяком случае, давайте так. Навіть якщо якась територія відходить війна, да, так, як карты раніше говорили, вона відходить временно, по итогу все одно Україна буде целесною. Угу. Це, Це добре. Сьогодні Дмитро Кулеба відвідав Китай, відбулися переговори, і цікаво дуже, про що ж там домовилися, і чи почули нашого міністра закордонних справ. Давайте так, кулебу услышали в Китае? Кулебу услышали в Китае? Ну, должны услышать были. Такая поездка, смотрите, достаточно насыщенная. Пока китайская сторона будет думать. Давайте так, его услышали. Mm -hmm. Видите, как интересно, очень много сейчас скрытых моментов. Очень. но такое шанс какой-то есть. Должен быть. Я очень надеюсь, позитива в этом. Хотя здесь, понимаете, как оно пойдет. Будем сподеваться, еще все так и нас почули. І що це призведе лише до покращення наших стосунків з Китаєм, бо їхня дружба з Росією нам не дуже вигідна. Трамп теж наче, намагається зміцнити стосунки з Китаєм. Він звинувачує Байдена в тому, що він відпустив Китай, так би мовити, і зараз налагоджує стосунки. Це правда чи ні? Трамп. Ну, у него сейчас, смотрите, по картам, у него сейчас одна цель. Самая главная цель — победить на этих выборах. Вот это самая ну, красная нитью. Все остальное он может что-то говорить, и это можно воспринимать по-разному, зная экстравагантность, эксцентричность Трампа. Но у него главная цель — это победить. Что мы за рады Зеленський в своєму інтерв'ю останньому сказав, що Україна може закінчити гарячу фазу війни в цьому році. Чи є у нас дійсно така можливість? Цікаво, що вони зараз отвезуть на сьогоднішній день. Перед этим я отвечала вчера или позавчера там выпадала двойка, только другой мастер. И здесь тоже двойка. Все очень относительно сейчас. Вот видите, сейчас, вот э, как мы говорим про выборы в США, так то, что касается какой точки соприкосновения мы придем, э, все очень относительно. Видимо, играет очень много факторов, которые еще должны произойти. Mm -hmm. Угу, интересно, а, что будет происходить, потому что постоянно карты якийсь то выбор дают. Ну, хорошо, хоть выбор дают. Добре, что есть выбор, так. Они оглашают приговор. А, Сегодня у нас в Верховной Раде а... Чи це вчора було, чи сьогодні е, голосування про заборону УПЦ МП провалилося? Вчора це було, так це я сьогодні просто прочитала, мабуть, е, провалилося. Чи приймуть все-таки цей закон? І спочатку сказала, що Верховна Рада йде на канікули, сьогодні вже Стефанишин, е, ось буквально недавно, заявив, що ніяких канікул не буде, ще ніхто не писав ніяких заяв. Що буде? Ну правильно, потому что вчера у меня был прямой эфир, и мы там говорили на эту тему, какие могут быть каникулы. Они что, так перетрудились? Они так устали. Они что, воюют на нуле? Они защищают нашу Украину. Чем они перетрудились? Скажите мне. Карта, видите, финансовая карта выпала. Видимо, вот это их. Все перетруждение. Так, примут, Верховная Рада примет в конце концов закон про заборону российского патриархата в Украине. В конце-то концов они примут этот закон. Боже, ну в конце-то концов они его примут. Ну, видите, здесь идет какое-то умышленное затягивание, умышленное оттягивание, ну, в общем, в таком плане. не невыгодно, может быть. Чем они перетрудились? на закона проекты и законы, сдается, не дуже Такі приємні для народу, зато дуже приємні для депутатів. Це підвищення зарплатні, звісно. А ну не що... даром же карта точно Пентаклів випала. Ну, я ж говорю, вони все для себе. Ось ці мабуть, і перетрудились, бідні. Так, і про покарання корупціонерів, що вони зможуть просто відкупитися в якусь якийсь там процент фабаря дати і все. У нас було питання від нашої глядачки. Що чекає після війни наших чиновників, поліцію, ТЦК та ВЛК, і всіх, хто в тяжкий воєнний період знущався з людей? Таке філософське більш питання, мабуть. Кого-то з карт з Тарші то есть кого-то привлечення до відповідальності 100%. Причем так, тут карта силы, тут достаточно так мощно. Ну, тут карта выбора, да? Кого что? Кого что ждет? Кто-то обманным путем пропетляет. Пропетляют, есть такие. И обманным путем попытаются уехать, скрыться. Кому-то грозит ограничение свободы, у кого-то будут проблемы со здоровьем. Ну, то есть э, тут у каждого по-разному. Но в целом, да. Тут первые карты э, как-то э, говорят о том, что это будет, ну, будет наводиться порядок, что ли. Все-таки будут разбираться с этими людьми, не их можно называть так. Чиї продовжаться оці свавілля ТЦК, коли пакують людей в автобуси, коли дуже багато випадків, коли помирають просто люди прямо, прямо в ТЦК з незрозумілих причин. Ну, це, да? по большому счету. По більшому счету, будуть намагатися этому цьому каким-то образом, але, к сожалению, це ще продовжиться. Залежить від людей, мабуть. А, стан енергосистеми, наче трошечки трішечки покращилося останнім часом у нас зі світлом. А, як буде далі? Кінець липня і серпень? Чем будет покращенное у нас? Ну, маленькими шажками, да. Как бы мы идем к этому. Но опять же, смотрите, здесь опять все равно присутствует карта манипуляции. То есть на самом деле оно могло быть намного лучше. Как-то хитрости присутствуют. Хитрых действий. Ну, смотрите, отключения они будут. Но давайте так. Я все-таки надеюсь, что они как-то будут более сбалансированными. И не такими вот безглуздыми, как они сейчас были. Угу. То есть тенденция такая есть. Если бы еще убрать вот эту хитрость и обман... То було б взагалі добре. Во всяком випадку, с учетом того, що у нас розбита енергосистема, по бальшому сміттєві. Ми розуміємо, это. Чи будуть ще влучання в енергооб'єкти? Настаючи не тільки влучання були, ще ж були й погодні умови, коли блискавка вдарила. Ну, ще така опасність є, так. Да. Таких, щоб создать нам трудності в цьому плані. Буде. А, чи буде в найближчим часом яка, якийсь масований обстріл? Не в плані, там, що шахеди літають десь в одне місце, а прямо масований ракетами комбінований? Спасибо. Ну, смотрите, они это действительно планируют. Да. Они это планируют. Опасность обстрела достаточно велика. Она остается. Какие-то конкретные, возможно, объекты, вы видите, что может быть? То же самое, вот здесь даже выпали карты передвижения, перемещения, все, что касается опасности с детьми. Вот то, что раньше мы говорили, там, где много народа, производства какие-то, к сожалению, десятка мечей падает. Очень надо быть очень-очень внимательным. То есть тут у него совершенно ничего нового. Угу. Це те ж саме, про що ми говорили раніше. Цілі не міняються, все так само. Як щодо ситуації на фронті, чи буде там покращення? Зараз е дуже багато таких невеликих, не я б сказала, але просування ворога є? Чи давайте спросимо, яка з сторони э російсь, э російських військ, як ситуація буде на фронті, угу. Со сторони росіян, як буде ситуація на фронті? Ну, они, видите, они пытаются и у них им дана указивка быстро продвигаться. Колесо фортуны это достаточно должно быть быстрая карта. Но здесь четверка мечей, то есть быстро у них не получится. Угу. То есть по принципу какие бы они действия ни делали, видите, здесь идет разочарование у них. Это то, что видите по поводу опять же того оккупации новых территорий. Но, к сожалению, все равно остается ПАЖ, да? Еще раз, ПАЖ это маленькая карта, но это наши территории. То есть, к сожалению, еще где-то маленькое продвижение у них может быть. Чи, не знаю, чи можно так и пытаться, чи планируется наши какие-то контрнеступальные действия? Ой, мы на эту тему не будем отвечать. Я не смотрю сейчас уже. Добре, не будемо. Е, ще нам писали в коментарях, теж я не знаю, я не впевнена, чи можна дивитися таке в прямому ефірі, чи повернеться людина з полону. Мені здається, що, мабуть, не можна говорити ім'я. Ну, ми пробували на других ефірах, да? Угу. Е, ну, ви ж розумієте, щоб 100% точно сказати, що це нужна фотографія, хоча б, так? Щоб на Оно все приблизительно. Mm -hmm. На мой счет, что это все-таки неправильно, потому что э, ты можешь человеку сказать негативное что-то, да? Хотя на самом деле оно может быть по-другому, потому что надо четко хотя бы видеть фото. А так это все приблизительно. Давайте подивимось, можливо, заголом, и будут у нас еще обмены військово -полоненими. Наиблишим часом испытания, которые на пленке. Ну, вообще должны быть как-то дежавю. То есть те, кто извне способствуют этому, что-то взамен, да, они же торгуются, мы знаем. Кремль торгуется. То есть, видите, тут что-то им дают взамен. Финансы, либо еще что-то. Туда. Должны быть, должен быть обмен. Будем очень надеяться. Останній військово, обмін військовополоненими нам допомагали Арабські Емірати. Яким чином Арабські Емірати мають якийсь вплив на Росію? У них є якісь важелі впливу на Росію. Треблі. Есть то, на что они могут надавить. Есть. Оно здесь прикрывается, но есть. Финансово. Что-то связанное с финансами. Чи помогает нам еще какие-то страны в обменах? Да. Несомненно, да. Ну, когда смотришь возвращение военнопленных, то показано, что идет работа извне. Извне те, кто продавливают извне. Там могут быть определенные страны, которые имеют определенные рычаги. же взаимодействие, щоб продавити то, що з Кремля дуже тяжело видавить. Я вам дуже дякую, більше питань в мене немає. Я дуже сподіваюся на те, що обміни відбудуться і всі наші хлопці і дівчата повернуться. Не втрачайте надію. Але, будь ласка, не розголошуйте дані військових, які знаходяться в полоні, бо це дуже, дуже їм зашкод... може їм зашкодити, бо росіяни беруть ці дані і потім можуть маніпулювати вами. Тож... Сподівайтеся на краще. Все буде добре. Дорогі Йолені, привіт із Іспанії. Я вам дуже дякую. До наступних зустрічей и до побачення. До побачення.